В... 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 У нас получится э, все-таки выбить на, на эти социальные программы, не были в очередной раз распилены нашими уважаемыми законодателями и приспешными. Поэтому очень хотелось бы, чтобы наша политическая активность или социальная активность не закончилась очередным. Э, разочарование, в том числе и в наших глазах. Готов ли я больше платить за пиво? Готов. Я пиво не только покупаю, но и продаю. В общем, в нашем заведении много продается пива. И готов ли я зарабатывать меньше, чтобы иметь возможность лечить детей не за границей, а в Украине и в Киеве? Конечно, готов. я буду очень настаивать на том, чтобы в первом чтении мы рассмотрели законопроекты, которые э, в три раза повышают акции на пиво. Второй законопроект о том, что деньги этого года э, на акмодет. И третий закон, то что все деньги, примерно это 5 миллиардов гривен, будут идти на э, здравоохранение, на укрепление материально-технической базы.